Итак, у меня скопилась целая партия кабелей. Вот. Специально заказывал, чтобы заряжать планшет. Вот зарядка. Вот планшет. Видите, микро USB вход. Вот. Просто свой кабель я куда-то дел. Решил запасной взять. Видите, заказал аж несколько штук с запасом. Потому что очень часто приходится там телефон заряжать, планшет. 7 штук. Ну что ж, давайте вскрывать. Начнем вот с этих 2 штуки. Заказывал я давно их. Давно. Вот только сейчас руки дошли. Так, 101 грамм. При заявленных 160. Подозрительно. Ну ладно, посылка не скрывалась. Будем открывать. Вот такие кабели. Целых 3 штуки, да? А написано 2 плюс 2 плюс 2. А, 4 даже. Ну ладно. Каждый по 20 грамм. Что-то какие-то они хитрые. С каким-то сердечком. Ну да ладно, фиг с ним. Так, ну что ж, давайте вскрывать для теста. Давайте красный. Ну что ж, сейчас вскроем красный для тестов. Посмотрим. Вот я уже приготовил. Чем будем подключать и к чему. Так, главное, чтобы он хороший ток пропускал. Жесткий такт. Пружинистый. Ну что ж, давайте подключаем. И подключаем нашу мерилку. А чтобы вам видно было, давайте подключим вот так вот. И к заряднику. Посмотрим, будет ли пропускать ток. Потому что некоторые зарядники, не зарядники, провода пропускают ток 0,5 ампера. Ух ты, он светящийся. Да, есть такое. Со светящимся. 0,9 ампера. Должно быть 1,2. То ли у меня планшет заряженный, поэтому так мало ест. Нет. Ну что ж, 1 это больше, чем пол ампера. Сейчас я выключу свет. Посмотрим, как в темноте. Ну, такое тут свечение. А вот для сравнения я взял другой кабель. И посмотрите, какой ток. Видите, 1,2 ампера. То есть на 20% где-то еще просаживается вот здесь. Не думаю, что у нас светодиоды. Поэтому вот так вот. Качество кабеля здесь тоже влияет. Ну, давайте продемонстрируем вот такой кабель. И еще раз откроем, например, давайте зеленый для эксперимента. Вот, что называется, почувствуйте разницу. То есть все, что до 1 ампера, он нормально будет. А все, что меньше, а вернее все, что больше, сейчас, что называется, подключим вот такой.
Сейчас, подождите. Так. Мальчик, ты мешаешься. Так, подключаем и замеряем вольтамперные характеристики. Видите, 1,2 ампера. Вот видите, вот с таким кабелем какое напряжение показывает итог. Дал немножечко, получается, похуже. Сейчас, ну просто он декоративная функция не очень хорошая. Вот видите, как он светится. Вот только из-за этого. Сейчас я... Вот, а теперь в качестве эксперимента давайте поставим обычный кабель. Посмотрим, какой ток будет. Еще раз. Убираем, подключаем такой кабель. Так, немножко блок питания. Сейчас 1,09 ампера. Ну, был 1,2. То ли он подзарядился? Подождите. Да нет, не зарядился. Вот. Видите, потребление. То есть то ли на освещение тут. Мамочка, не мешайся, пожалуйста. Вот, то ли на освещение тратится, на светодиоды. Ну, падение напряжения на нем чувствуется. Ладно, сейчас будем открывать другие кабели, свет проверять. Маня, не мешайся, пожалуйста. Извините, кошка. Ладно. Давайте смотреть другие кабели. Так, ладно, смотрим. Еще я USB заказывал. 114 грамм. Тот же самый, по-моему, у того же продавца. Видите, пакет не поврежден. Открываем. Смотрим. Скорее всего... А, нет, видите? Нет, это я другие. Да-да-да, помню. Это уже не декоративно, а такие хорошего качества. Усиленные, так скажем. 55 грамм. 55. Сейчас и сравним, кто лучше. Что называется, вот эти и с этими. Что ж, продолжаем, открываем, проверяем, смотрим. Интересно, какой там будет падение напряжения. Ну, вот это я специально такие длинные заказывал. Там где-то около метра, что ли. Че, развяжем, проверим. Да, метровый где-то. Так, ну что ж. Тут только тестирование вам подскажет, что мы взяли. Какой тут составит падение напряжения. Так. И смотрим. Подключаем, смотрим. Ноль 93 ампера. 0,90. Да, падение напряжения чувствуется на 20%, а то даже на 30% мы теряем.
Наверное, такой длины нет смысла заказывать. Ну что ж, падение напряжения ощущается. Давайте все-таки еще для сравнения возьму такой оригинальный черный. Еще раз вам покажу. Видите, 1,2 ампера. Здесь больше ток проходит. Так что предпочтение, знаете, что лучше вот такой взять. Вот с этим, наверное, я немножечко торопился. Ну, благо не так уж много взял. Но до 1 ампера вот этот можно тоже использовать. Это выполняет больше декоративную функцию. А чтобы зарядить планшет и побыстрее, ну, пользоваться оригинальным, либо более толстым кабелем. Это оригинальный, либо более толстый. Я отдельно тогда видео сниму, как придут. Так, ну что ж, давайте еще раз подключим. Ну, красный проверим, что уж теперь. Чтобы они у нас все были проверены. Просто вот это удобно к компьютеру подключать, он длинный. Так, минуточку. Осторожно. Ой. Зарядник переберем, потом подключаем, смотрим. Вообще 0,7 ампера. Ноль восемь. Ну что ж, в принципе результаты не самые плохие, потому что самый плохой этот кабель дает 0,5 ампера. Я добавлю видео, найду его, добавлю. Вот такие вот кабели. Ну что ж, тогда на этом... Нет, еще обзор не закончен, у нас еще есть попытки. Может быть, я здесь более лучше заказал. Сейчас проверим. Ну вот посылочка. Думаю, что там будут такие USB кабели. Да, при прощупывании, да, это USB-шный. Давайте вскроем. Кстати, повреждений, видите, никаких нету. Все нормально. Вот он заклеен у нас. Ну и такие я тоже блестящие, но синего цвета. Вот. Может быть, как-то по-другому сделаем, проверим. И давайте еще убедимся, что здесь у нас. Если это аудиокабель, тогда, значит, тестируем только оставшиеся. Нет, это тоже у нас такой тряпочный. Но покороче. О! Вот это будет интересная модель. Может быть, короче, меньше падения напряжения.
Ну что ж, давайте тогда начнем с этого, который внушает, так сказать. Сейчас попробуем с этим протестировать. Посмотрим. Я специально покороче модель заказал, чтобы, например, если куда-то подключить, либо с собой взять. Да, он, видите, поменьше. Длину не замерял по сравнению с этим. Это, видите, 16 грамм. А этот 54. Ну вот, наверное, в несколько, ну, в 3 раза длиннее что-то, если судя по массе. Так, ну это где-то около 0,8. Так, ладно, давайте проверим, как будет падение напряжения на нем сказываться. Вот, это уже чуть-чуть получше. Получше, чем этот. То есть длина кабеля тут тоже играет роль. Поэтому за слишком длинными не гнаться. Если вот такие тряпочные брать, да, они посильнее, получше, так скажем, с точки зрения механики. То есть на обрыв лучше, может быть, держит. Но тут лучше, чем короче, тем лучше. Так, ну осталось вот этот замерить. Ну, такие у нас вольтамперные характеристики. Еще раз продублирую. Вот. Ну а что, остался вот этот синий цвет, так скажем. А не с точки зрения эстетики. Ну, по-моему, вот эти чуть лучше. Они лучше, чем вот эти тряпочные. Они длинные. Вот. Это тоже около 1 ампера давал. Включаем. Ну, он, короче, где-то. Сейчас я вам покажу. Вот у него вся длина. Ну, около метра. 0,8 может быть. Так, подключаем. Вот что хорошо, видите, он с этими, с фиксаторами. Все такие кабели пришли с фиксаторами. Это в плюс. Так, проверяем. Так, надо зарядник починить будет. Так. Напряжение есть. Включаем. Ну, 1 ампер дает, да. Вот, пожалуйста, вольтамперные характеристики. Так, осталось посмотреть, как ночью светит, и все. И на этом тест мы заканчиваем. Вот так вот ночью мы светим. Ну вот и в качестве доказательства я вот принес так называемый а-ля кабель. То есть как бы кабель. Заряжать таким кабелем планшеты, телефоны, это очень долго. Даже небезопасно. Сейчас продемонстрирую почему. Помните, мы делали замеры тока напряжения для этого кабеля. Где-то эти давали по 1 амперу. Обратите внимание, сколько этот даст. Сейчас я вам покажу, что происходит с планшетом в этот момент.
Видите, всего лишь 0,45, 0,30, 0,4 ампера. Это очень-очень мало. В 2 раза, даже в 3 раза меньше, чем необходимо. Хотя вроде бы тоже кабель, как вот один из этих. Так что к выбору кабеля для зарядки, для передачи данных надо тоже подходить очень ответственно. Сейчас я вам еще раз увидите значение. Видите, по сравнению с 1,2 ампера, а здесь 0,46. Фактически в 3 раза меньше. В половину это 100% меньше допустимо. А по сравнению с оригиналом почти что в 3. Так что так вот. Будьте осторожны с кабелями. Ну тогда на этом видео все. Сейчас я сделаю скриншот, какой выбор кабеля необходим для зарядки планшета, телефона.